почти всегда это слово оно на определенное размышление всегда ну, набивает или побуждает в этот момент почему сейчас попробую вам объяснить помните есть в Иоанна 17 главе когда Иисус Христос, Он молил, была молитва да, за учеников, за тех людей, которые были с ними, которые были близки, которые должны были остаться после Иисуса Христа, когда Он идет на небо, да, и выполнить поручение, да, но прожить жизнь, которая была дана Богом на земле. И там в 17 главе в 3, -м, 3 -м стихе есть такие слова написано, «Сия же есть жизнь вечная, да знаю тебя, единого истинного Бога, и посланного тобою Иисуса Христа». Аминь, да? И ну, где-то еще нам есть, в других переводах такие слова. «Життя ж вечное, это чтобы признали тебя, единого Бога, правдивого, та Иисуса Христа, что послав ты его еще есть один перевод, ведь вечная жизнь состоит в познании тебя единственного истинного Бога Иисуса Христа, которого ты послал. И у меня вот всегда вопрос, знаете, э, что дает нам возможность или что имел, вернее, Иисус Христос, говоря эти слова, обращаясь к Отцу, прося Бога Отца о том, чтобы вот, те слова, которые он посылал Отцу, чтобы они пришли в жизнь учеников. Что он имел в виду, когда говорил о зна, о том, что мы, те ученики, ну, конечно же, это в отношении нас, чтобы каждый из нас ну, сегодня познал Бога Отца, единого истинного и посланного э, Иисуса Христа. Как, что должно произойти в нашей жизни, и как это вот выглядит вообще в нашей жизни, знаете. И, конечно же, первое, что приходит нам на ум, это мы думаем, это, конечно же, это Слово Божье, Аминь, которое дает нам сегодня, знаете, эту возможность, эту возможность, чтобы через Слово Божье, Слово самого Бога, потому что Иисус говорил, что то, что я принес на эту землю, учение, к тому, чему Он учил, что Он проповедовал, что распространял это на сто процентов то, что Бог, Отец, Его Отец, хотел, чтобы люди узнали. Аминь. И, конечно же, мы думаем, что Слово Божье оно так и есть, дает нам определенные знания, определенные эти вещи, чтобы мы сегодня открывали нам Бога, открывали нам Его характер, открывает Его мысли, образ Его мышления, открывает Его действия. То есть, все, все, все. То есть, всю сущность Бога, да? Ну, а знаете, еще интересный момент, какой я хочу сказать, что это все хорошо, да, когда мы слышим проповеди, это все хорошо, и это все нужно, это все необходимо. Когда мы там, посещаем эти семинары христианские, когда мы проходим курсы учения, там, Дерека Принца, либо еще к определенных других христианских учителей, когда мы прославляем, да, все это, знаете, необходимо, все это классно, все это четко и все это должно быть, знаете, э, но э, на мою думку, знаете, что э, на самом деле, ну, мне бы хотелось и все это добро, но мне бы тоже хотелось, чтобы э, то, о чем говорит здесь Иисус Христос, обращаясь к Отцу, э, чтобы в моей жизни произошло это познание, познание, чтобы все, кем является Бог что он дает человеку, да, что он может, да, чтобы вот эти все вещи, они происходили в нашей реальной жизни, В нашей настоящей жизни, потому что если мы будем просто, знаете, иметь эту информацию, иметь вот эти все вещи, знать, что вот Бог целитель, да, да, мы много раз слышали. Но насколько классно прекраснее было бы, если бы это было бы в моей жизни, да, если бы я в своей жизни это пережил. Да? Вот это слово познание, я думаю, Иисус Христос, Он и говорит о том, чтобы все, что хочет Бог для нас, для людей, которые уверуют в Бога, да? и для всех людей, чтобы на самом деле это произошло в реальной нашей жизни в реальной нашей жизни, потому что, знаете, ну э, не всегда мы, знаете, читаем слово Божье. Ну время у нас есть, мы же не, не целый день читаем, не всегда, не целый день мы э, проводим время, слушаем проповедь, да, не целыми днями мы поем Богу, прославляем Богу, не целыми днями. Большая часть нашего времени, да, скажите, ну это обыкновенная, ну простая жизнь, где мы ходим. Где мы отдыхаем, где мы лежим, где мы трудимся, да? Кто-то там варит куша, кто-то отдыхает, смотрит телевизор, кто-то там занимается спортом, кто-то ходит еще куда-то. То есть очень много э, времени, знаете, ну, проходит, вот, у нас протекает вот так. Много трудимся, знаете, и вот эти все вещи, да, э, чтобы, я думаю. Что Бог хочет, чтобы в обыкновенной мы жизни мы видели, видели реально, э, и даже ощущали или переживали Бога в своей жизни. Какой он милосердный, да, какой он заботливый, какой он добрый, да, какой он э, справедливый, какой он честный, какой он верный, да, э, вот это, все вот эти вещи, когда они э, э, и Бог хочет, чтобы это все происходило в нашей жизни. Происходило реально в нашей жизни. Потому что э, э, высокие, глубокие духовные откровения, которые бывают, мы слушаем от проповедников, да, слушаем через там, где-то в интернете это. Это все хорошо и классно. Я вообще это не отрицаю. Но мне всегда хочется, я, я в себе всегда задаю вопрос, как все вот то, что в небесах, опустить сегодня сюда на эту землю. Оно мне необходимо здесь, сегодня и сейчас. Я, я хочу на самом деле, я хочу на самом деле э, переживать всегда в жизни исцеление от Бога, Его крепкую э, руку, Его поддержку, Его правду, Его то, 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 ну, все-многие числа. Я хочу, чтобы, наверное, каждый из нас, я думаю, хочет, чтобы э, наш характер, он э, как-то сегодня был уже схож с Божьим характером, чтобы наш, наш образ мышления, он тоже сегодня уже соответствовал. И Бог этого хочет. Но э, сегодня очень важно нам, знаете, понимать такой момент, что э, в обыкновенной нашей жизни мы можем это все видеть. Мы можем... Это все видеть, все ощущать, все переживать. Вот, вот эта неделя была, она, ну, на многие размышления дает, многие мысли, знаете, в голову, да. В это время, э, как бы, ну, я не знаю, как, это я за себя лично буду говорить. И вот э, на протяжении вот этой недели э, э, у меня время, ну, я вам правду говорю, честно, как было. У меня не было много времени э, на молитву. У меня не было, я почти вообще не читал Слово Божие, ну, потому что возникла такая ситуация, ну, сложность, что не было тепла. И в этот момент, знаете, я просыпался утром, вроде, понимаешь, понимаешь, что тебе нужно сейчас идти в моли, ну, молитву, не просто понимаешь, ну, ты, ты чувствуешь внутри себя вот это желание, но ты идешь... Но в голове у тебя совсем другие вещи. В голове у тебя мысли о том, как это все сделать, как это произвести. Ты обращайся против вроде к Богу, знаешь, с молитвой, хочешь Богу поблагодарить его это. Но в голове в твоей мысли совсем другие. Знаешь, берешься за Библию, а она тебе, ну я просто говорю, она просто, ну вот честно говорю, ты читаешь, а твои мысли совсем в другом месте. Твои мысли там в котельной. Ты идешь туда в э, 8 утра, э, выходишь, э, приходишь домой, ложишься в 12 ночи, и у тебя ничего не получается, значит, у тебя определенное разочарование или роспач на нашем э, языке. У тебя ты засыпаешь в смысле, что же делать, как это быть. Как, как из этого все выйти? Знаете, утром просыпаешься, вроде появляется какая-то надежда, да? Вроде ты, ты понимаешь, что что-то хочется тебе, чтобы сейчас изменилось, чтобы все получилось, и ты идешь второй день такой же самый, третий день третий, ты все все вот так делаешь, вроде бы знаешь, все стараешься, советы то то то, а оно не получается, оно нет, и ты знаешь возникает вопрос, а что Бога нету в это время с тобой, ну вот мысли такие бывают приходят, а что Бога нету Одежь Бог, знаешь, возник. Почему не происходит? Ты вроде все делаешь, стараешься и так далее. Такая... Такой вопрос, Бога нет. И, я... и как-то знаешь, и... И ты себя ловишь на мысли, да как же нет? Если ты сегодня не почитал Библию, если в молитве ты не как всегда знаешь, у тебя что-то произошло, э... твои мысли совсем о другом, что значит Бога нет, я хочу тебе сказать, что нет, Бог есть всегда. Бог есть всегда, в любой ситуации. И э, пусть это, знаете, э, ну, как бы даже в том, что у тебя что-то не получается, даже в том, что у тебя что-то не выходит, но Бог есть, потому что ты продолжаешь, ты продолжаешь э, это делать, ты продолжаешь все прилаживать усилия, чтобы э, пришел результат, знаешь, ты не бросаешь, знаешь, э, все, знаешь, опускаешь руки это. Бог есть. Поэтому... Бог есть во всем, Бог есть в том, что ты идешь на работу и работаешь и делаешь все это хорошо. Бог есть в том, что ты варишь кушать и все и, и, все, и приготовляешь вкусный борщ. Бог есть в том, что ты сегодня отдыхаешь, лежишь на кровати. Бог в этом тоже есть. Бог тоже есть, когда ты идешь в торговый центр и или, или смотришь фильм. Бог есть в том, что ты занимаешься спортом или играешь в футбол. Бог есть в том, что ты бросаешь дрова в котел и он, он, ну, он горит и приносит тепло. Бог есть в том, что ты берешь, рубаешь дрова и, и, и там их Во всем есть Бог, братья и сестры. Нам просто надо это понять и увидеть, что Бог есть во всем и Он есть. И ты увидишь. И я понимаю, что э, очень важно, очень важно в нашей реальной жизни, в той естественной жизни увидеть Бога не только в моменты разборов слов, а это это, это необходимость, это не, эти все духовные вещи, а необходимость. Но насколько это будет в полноте, когда это мы будем видеть в своей реальной жизни, да? И когда вот э, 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 все пришло э, в норму, да? А, и, и, и ты понимаешь, э, ну, когда все заработало, ты понимаешь, ну, насколько ты можешь испытать э, и, пере, и переживать в этот момент Бога. Насколько тебе, знаешь, вот, ну, э, классно, Таня приходит, ну, я без фамильярности э, и без имен, Таня приходит и говорит, видел одного человека. Говорит, ну, брата. Он говорит, он говорит, ходит, прыгает и поет. То есть, другими словами, радуется. И я понимаю, что это, ну, это настоящая радость у человека от Бога. Это не просто он, знаешь, ну, невменяемый, он может просто радоваться и веселиться, знаешь. Нет, он, он испытывает вот это состояние, я понимаю, э, потому что в Библии Давиде говорит тоже такие вещи, что, были, что такие моменты были в его жизни, что, ему, что он переживал радость. Э, а почему он переживал радость? Потому что Бог был. Аминь. Потому что Бог был, и в какой-то определенной ситуации он мог испытать, он испытал это. Он познал Бога. Потому что Бог, он тоже написано Бог радости. Аминь. Бог дает эту радость. Я сегодня тоже, ну, готовлю, знаете, сидел, когда готовился, знаете, ну, дотронулся до батареи. Да. И я говорю, все, знаешь, ну, Такое состояние, ну, было классно, спокойно, ну, э, спокойствие на душе, ну, мир в сердце, знаешь. Ты думаешь, неужели эти моменты не могут так человека, ну, так, ну, элементарные вещи вот, приносить человеку, ну, такое состояние. И ты, поним, ну, и ты понимаешь в этот момент, что, ну, реально Бог есть. И я задаюсь, и сразу мне такая мысль, я вспомнил, э, пришла. А готов ты, ну, вот такое состояние? поменять на что-то другое. Поменять, допустим, на то, как помните, Иисус Христос когда-то был искушаемый дьяволом на власть. Или поменять, стать самым богатым человеком. И я мысль себе, такая мысль, а зачем? А зачем? Ну, если ты можешь от простых вещей, простой своей жизни обыкновенной переживать внутренний мир, покой своей душе, знаешь, радоваться тому, что э, в доме тепло. Э, вот это и есть, знаете, вот эти все вещи есть, вот дают нам э, возможность и говорят о том, что мы познаем Бога, потому что Бог, Он во всем, братья и сестры. Я вам скажу, что, ну, на 100% я уверен, что Бог сегодня э, э, с теми людьми с братьями, которые сегодня мерзнут в окопах, что Бог их оставил, к примеру, я хочу вам сказать, нет, Бог тоже с ними. Бог и в трудностях, Бог во всех этих вещах. Там, где не получается, чтобы ты и я, каждый из нас, Он знал, что Бог Он есть. Он Бог Он рядом. Бог с тобой. И через все это это дает нам возможность познать. Поэтому Иисус и пришел на нашу землю, чтобы каждый человек Он мог познать Бога увидеть Бога в реальности, в жизни, когда Иисус Христос исцелял, когда Иисус Христос освобождал, когда Иисус, э, э, когда Он занимался определенной работой в свое юношеское время, как Он все это делал. Люди это видели. И вид а видели они, знаете что? То, каков есть сам Бог на самом деле. Поэтому пусть Бог нас благословит, чтобы э, вот... То, о чем Иисус Христос молился Отцу, чтобы каждый из нас он пришел э, к познанию Бога, единственного истинного, доз, как сказал Иисус Христос, да знаю тебя единого, истинного Бога и послал на тобой Иисус Христо, Иисуса Христа, чтобы это познание оно в реальности было в нашей жизни. Я верю, что от этого ты будешь радоваться, от этого ты будешь петь, от этого ты будешь танцевать, от этого ты... Все, все будет, все будет, братья и И это, я уверен, э, ну, ты не захочешь никогда не поменять на что-то другое. Аминь. Пусть Бог нас благословит. Давайте помолимся.